Последующая судьба Прикарпатской Руси в силу недальновидности дипломатии Екатерины II оказалась связана с Австрией, которая отошла Галичина по первому разделу Польши 1772 года. Буковина перешла под управление Венского кабинета в 1774 году. Угорская Русь досталась Австрии еще раньше, как составная часть Венгрии после разгрома венгерского государства турками. После вхождения в состав Австро-Венгрии, поначалу положение русских улучшилось, поскольку австрийские власти были вынуждены в силу многонационального состава империи строить свою политику на межэтнических противоречиях. Австрийки решили использовать русских против поляков. Были открыты Львовская семинария и Львовский университет с преподаванием на русском языке. Но период русского возрождения длился недолго. Из-за осложнения отношений между Веной и Петербургом русское население попало под подозрение. Власти Австро-Венгрии очень боялись, что русские люди, жившие на своей исконно русской земле Прикарпатия, воссоединятся с набирающей мощь Российской империи. Никто не испугается того, что русский генерал Тутомлин поясняет в своем универсале 1795 года по поводу занятия Холма, Белза и Луцка, что эти города были когда-то составной частью древнего русского государства. А что было бы, если бы русскому кабинету вздумалось утверждать, что Галиция есть собственно русская провинция из работы немецкого историка Энгеля? При этом следует отметить, что русские, жившие на своих родных землях под австро-венгро-польским владычеством, действительно никогда не оставляли надежды на воссоединение с Россией. Несмотря на долгие годы неволи, религиозной экспансии и национального угнетения, русские Прикарпатской Руси старались сохранить свою этническую самоидентификацию, свою природную русскость. Из статьи Смолина «Украинская Русь подъеремная, русская Галиция и Мазепинство». В XIX веке в Австро-Венгрии активизировалось движение русского возрождения. Его лидеры боролись за право русского народа говорить и писать на русском языке. Австрийская администрация и поляки, напротив, старались навязать русским латинский алфавит и пресловутую кулешовку. Борьба велась вокруг русского литературного языка. Так называемая «Старорусская партия» стремилась приблизить галицко-русское наречие к русскому литературному языку, а украинофильская хотела сблизить народный язык с польским. Из статьи Смолина «Украинская Русь подъеренная, русская Галиция и мазепинство». Австрийские власти изо всех сил пытались насаждать украинский сепаратизм. Русским людям вбивалась в голову мысль, что они не русские, а украинцы. И что Россия и русские им, украинцам, враги. Так что борьба шла не за язык, а за национальное самосознание. Анализ наследия деятелей русского движения говорит, что спор о языке был лишь маленькой вершиной огромного айсберга. Главным был вопрос, единая Русь от Карпат до Камчатки или Украина, враждебная Московии, Пашаева, очерки истории русского движения в Галичине 19-20 веков. Поляки и австрийцы, старавшиеся изо всех сил заставить русских людей считать себя украинцами, решили навязать вместо русского языка некий искусственный язык и искусственную письменность. Изобретателем этого фанатического правописания был Кулиш, но даже он возмутился действием австрийских властей. Вам известно, что правописание, прозванное у вас в Галиции Кулешовкою, изобретено мною. С целью облегчить науку грамоты для людей, которым некогда долго учиться, я придумал упрощенное правописание но из него теперь делают политическое знамя. Полякам приятно, что не все русские пишут одинаково. Видя это знамя в неприятельских руках, я первый на него ударю и отрекусь от своего правописания во имя русского единства. Из письма Кулеша Головацкому. В связи с активизацией русских в Австро-Венгрии в конце 19 века началась настоящая травля всего русского. Австрийские власти передали образование в русских школах в руки польских местных администраций. Была налажена система, когда лучшие места в Галиции можно было занять только признав себя не русским, а украинцам. С 1878 года, после Берлинского конгресса, когда Австрия и Германия заключили тайный союз против России, австрийские власти принялись искоренять в своих восточных областях русскую опасность из Вены во Львов в помощь наместнику Голуховскому прислали немца Лебля с экзекуционно-диктаторскими полномочиями. Вскоре арестованы были редакторы всех русских газет во Львове и тысячи крестьян и чиновников по всей Галиции. Митрополит Иосиф и многие русские деятели были изгнаны, другие лишены должностей. Метрополия, школы, монастыри оказались в руках и иезуитов и украинофилов. Из газеты «Русская воля», Чернополь, 1911 год. Настоящий антирусский террор начался с 1912 года. Осенью на Балканах началась кровопролитная война. Греки, сербы и болгары сражались против Турции. Обеспокоенные православным возрождением, австро-венгерские власти начали повальные аресты среди русских галичан и буковинцев. Венским кабинетом было активизировано создание так называемого «украинского движения» и «украинской нации». Украинский народ был сформирован поляками, венграми и австрийцами из русского населения путем навязывания православным людям католичества и нового искусственного языка. Точно такой же эксперимент удался с мусульманиванием сербов в Боснии. Ведь и сербы православные, и сербы-босники, то есть сербы, принявшие ислам, это люди одной и той же крови и одного языка. Но приняв мусульманство, часть боснийских сербов стала враждебна православию и Большой Сербии. Также и украинцы-униаты. Это те же русские люди, что и живущие в Москве или Петербурге. Однако приняв унию и новую письменность, русские Прикарпатской Руси стали врагами России, русских и православия. Так, в 1912 году, с началом Балканской войны, один из лидеров украинского сепаратистского движения, Смальстоцкий, будучи депутатом австрийского Рейхстага, говоря о русском движении в Галиции, сказал, «Это движение является армией России на границах Австро-Венгрии, армией, уже мобилизованной». Смаль-Стоцкий из выступления в австрийском Рейхстаге 15 октября 1912.